игрушку. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка Игу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Я проснулся очень рано, вышел погулять. Только деревяшек что-то не видать. Спят друзья, хрю-хрю-хрю, один тут я. Однажды слоненок Ду-Ду и поросенок Хрю задумались, во что бы им поиграть. Немаленький слоненок так хорошо задумался, что даже закрыл глаза. Кстати, есть такая замечательная игра. Ку-ку, Ду-Ду, ты же умеешь играть в ку-ку? Тогда давай научим поросенка. Хрю, встань напротив Ду-Ду и закрой глазки. А когда я скажу ку-ку, снова открой. Закрой глазки, Хрю. Ку-ку. Ой, а где же слон? Ку-ку. А вот он, наш Ду-Ду. Раз ку-ку, два ку-ку, весело играем. Раз ку-ку, два ку-ку, глазки закрываем. Раз ку-ку, два ку-ку, весело играем. Раз ку-ку, два ку-ку, глазки открываем. А теперь давайте сыграем наоборот. Согласны? Ду-ду, закрывай глазки. Раз ку-ку, два ку-ку, весело, ребята. Раз ку-ку, два ку-ку. Хрю пропал куда-то. Ку-ку? Куда же подевался Хрю? Ку-ку. Ку-ку. Может, друзья помогут его найти? Слоненок рассказал друзьям, что они играли с поросенком в ку-ку, и поросенок пропал. Раз ку-ку, два ку-ку, весело играем. Раз ку-ку, два ку-ку, глазки закрываем. Поросенок ходил за слоном хвостиком. И он не потерялся, он просто решил повеселиться. Знает, как играть в ку-ку, взрослый и ребенок. И хрю-хрю, и хрю-хрю.